Холодильник Комка КРМД 480Г. Вместительная модель формата мультидор, созданная для удобного и продуманного хранения продуктов. Общий объем 474 литра. Позволяет легко разместить запасы для всей семьи. 304 литра холодильное отделение и 170 литров морозильная камера. Система No Frost равномерно распределяет холод и полностью исключает необходимость ручной разморозки. Инверторный компрессор обеспечивает тихую и экономичную работу. Уровень шума всего 41 дБ. Класс энергоэффективности А+. Современный серый дизайн и вертикальная компоновка делают холодильник стильным акцентом в интерьере кухни. Конка – изысканная техника для прекрасной жизни.